Дорога до магазина. Это вот мой дом. А нам в том пути двигаться. Это вот работа тракториста. Здесь у меня сосед, который год строится. Перебрался, нет ли вот с этой хибары. Дом пятистенок был когда-то. Крепкий домик. Ну, годы берут свое. Все мы разваливаемся. Отопление, похоже, еще нет в том новом доме. Столбики поставил для газа. Это тракторист работал и к старости деревни прокопал, а здесь вообще красота. Дорога отличная. А снежок скрипит под ногами. Мороз 28. Потеплело немного. Но за бороду хватает. Голубям-то ничего, летают грачи, голуби. Еще какие-то птицы. Я не знаю, маленькие-то голуби. О, коршун голуби взял. Вы видели? На лету. Вот это интересно. И здесь он прочистил. Тракторист. Это вот бывшая школа. Я 1 год не учился, новая была. Ой, это сколько лет прошло. Здесь чистенько. Люди живут. Ну и вот наш продуктовый магазин. Он же и хозяйственный, и бытовые всякие принадлежности. Ну вот мы и пришли. Зайдем. Ну вот. Затоварился по списку. Все, что жена наказала. Отправляемся домой. Это подстанция гудит. А гул какой. Вы слышите? Деревня как деревня. Вот еще здание интересное. В первое время, когда эти двухэтажные магазины, два дома. Вот еще интересное здание. Когда построили 2 двухэтажных дома, котельная была. Отапливали их. Потому что холодные каменные мешки. И люди начали бежать. Сделали отопление. Углем каменным топили. Сейчас склад под зерно небольшой. Населению раздают. Дробленку отсюда. Вот и здесь прочистили дорогу. Ну, это как задний двор.
улица дальше. Сюда и домов нету, сарай сюда. Вот это была баня. Это в коммунистах, когда мы плохо жили, баня была своя. 2 раза в неделю топили. Ну а когда командированные были, водители, другие специалисты, потом каждый день топили. Совхоз развалился, и все разваливается. Не знаю, чего это здание. Вроде кто-то купил. Вот, вроде бы хозяин этого сарая. Так руки у него не дошли. Умер полгода или год назад. Тут опять сараи. А это баня. Ну, в последнее время как курятник использовалась. Сейчас заброшено. И так далее не используется. А вот те 2 маленьких домика. Дачники живут. Но летом отопления нет никакого. Даже печь сломана. Летом приезжают, огородом занимаются. Бабушка, пенсионер, хозяйка. Ну вот мы и дома.